Согласно закону о выборах Украины, со статья 84 пункт 7, во время голосования все бюллетени должны находиться на столах у членов выборчей комиссии. Однако установлен был следующий факт. На 19 часов 26 числа 750 бюллетеней по обоим округам были выданы. В сейфе находилось 1170 бюллетеней по обоим округам, что является нарушением законодательства Украины, чем составляется соответствующая акция. А чем это опасно? Фальсификациями, безусловно, потому что бюллетени должны находиться доступные всем всем есть, зрегачам, они должны видеть, что происходит в бюллетене. То есть, да. чтобы никто ими незаконно не, не да, завладел. Да, да. Угу. И вы составляете протокол сейчас. да, да, да. да. Составляем протокол о данном нарушении. А как вот представители комиссии не согласились с вами, что это нарушение? Они не согласились с этим, что это нарушение. Ну, безусловно, это подрывает где-то их авторитет, поэтому ну, не захотели согласиться. Но тем не менее, подаются председателю комиссии на первом заседании после окончания выборов, они должны его рассмотреть. Спасибо. А вы тоже жалобы пишете, да, по этому инциденту? Акт. А что здесь произошло, собственно говоря? <связывая> ну, у нас произошла, я считаю, что провокация. Ну, тот человек, который ее сделал, она очень известна своим скандальным характером и своими провокационными действиями. Она блокировала на э, определенный период работу дельницы и нарушила э, 157-ю статью УК Уголовного кодекса Украины, пункт 1, про свободное выявление. Громадян на дельнице, просто дельница была блокирована. Она не имела права здесь распоряжаться. И это, если были нарушения, да, она с э, актом либо с этим должна обратиться к, в окружную комиссию, составить его обратиться в окружную комиссию с соответствующими ссылками на это. Что я сделал, проконсультировался с э, э, юристами окружной комиссии, они ее ждали там, она здесь устроила. Э, скандал с криками, с воплями. Ряд э, избирателей просто испугались и ушли. Ну, с, а с, бюллетени они действительно хранились где-то отдельно в сейфе. Да, бюллетени они хранились, но, извините, не в другой комнате, как написано в э, законодательстве, а в комнате, где происходит непосредственно голосование, на виду у членов комиссии и с вот. И, в стать... и, в это самое, и в законе 84 статьи, пункте 7, указано, да, что в сейфе не должно оставаться ни единого билетня, но там не указано, когда. Сейчас мы заканчиваем э, голосование в 20.00. Будут изъяты эти и погашены все бюллетни. И если у нас будет разбежность между тем, что мы получили, и тем, сколько проголосовало и сколько погашено, вот тогда это будет нарушение, тогда это будет ЧП. А сейчас это прямого рода провокация, о чем было заявлено юристам окружной и они сейчас ждут этого человека, там, пожалуйста, и будет там разбираться на уровне окружной комиссии. Это наш высший орган, которому мы подчиняемся